Приветствуется создание международной единой платформы для сохранения и обогащения эпического наследия, диалога между культурами различных народов. Эпосы во все времена играли важную роль в сохранении духовной и культурной самобытности народа. Эпическое наследие, его живое исполнение вызывает большой интерес и имеет важное значение в формировании самоидентификации этноса. Ведь в условиях глобализации малые народы рискуют потерять свою национальную культуру, как даже отметил чрезвычайный полномочный посол Монголии в Пакистане. Следует отметить, что если не сохранять традиции, то народ может утратить свои национальные черты. Именно поэтому создаются проекты, которые направлены на объединение людей, их активное информирование. Как известно, в дописьменное время устное творчество выполняло функции в современных литературы, радио, телевидения, интернета. Занималось передачей от поколения к поколению истории, культуры, норм, нравственности, обрядов и традиций, образа жизни, патриотических чувств. С развитием технологий искусство сказителей сошло на нет, поскольку не имело спроса и не было популярно в народе. В эпоху глобализации, когда шоу-бизнес, массовая культура, превратившись в сферу и коммерции, зачастую негативно влияет на духовное развитие общества. К сожалению, ослабевает внимание и интерес к фольклорному искусству, животворящему источнику любой национальной культуры. На самом деле, можно сказать, что фольклорное искусство – это колыбельная песня человечества. И такое великое, уникальное искусство в последнее время все больше рассматривается как отжившая форма культуры. И кое-где и вовсе утрачивается, поэтому остро нуждается в охране и защите. Несомненно, сохранить и передать будущим поколениям огромное духовное богатство, классическое искусство, редчайшие образцы народного творчества являются благородной миссией для всех нас, государственных и общественных деятелей, культурной и научной интеллигенции. В этой связи необходимо всесторонне поддерживать народное творчество и обладателей неповторимого таланта, называемых в разных краях по-разному – бахшишони, жиров, акын, малашчи, ашу, одновременно владеющим уникальным мастерством поэта, музыканта и исполнителя. Мы должны объединить усилия для решения таких задач, как глубокое изучение и укрепление научно-теоретических и практических основ искусства сказителя. Чтобы сохранить исчезающее духовное наследие, руководство Узбекистана помогло открыть в Термеже школу для бахши, стимулирующую это искусство и сохраняющую его. В ноябре же 2018 года президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев подписал постановление о проведении международного фестиваля искусства бахши, которое было воплощено в Термезе. Поддержали идею и ЮНЕСКО, и в Исламской организации по вопросам образования, науки и культуры, АСЭСКО. В послании главы государства к участникам третьего международного фестиваля искусства бахши в Гулистане в мае сего года говорится, что значение искусства бахши, стоящего у истоков вкусного народного творчества, заключается прежде всего в том, что оно воплощает самые благородные чувства и качества человека, раскрывая его внутренний мир. В нынешнее непростое время особенно важно, что жизнеутверждающее значение этих мелодий и песен позволяет осознать, человечество имеет единые корни и призывает все страны и народы на земле жить в согласии, дружбе и сотрудничестве. В завершение хотел бы еще раз поблагодарить организаторов сегодняшнего мероприятия и пожелать успешного проведения форума. Благодарю за внимание.